Слава Богу, братья и сестры! Я думаю, то, что мы сегодня уже услышали, как один брат говорил, это исполним и хватит. Но у нас есть еще время, и это время благоприятное, когда Дух говорит церквям. Знаете, у каждого человека будет такая дистанция, как когда-то было у Марфы, у Марии, у Лазаря кто-то плачет, а кто-то чуть дальше зашел, следуя за Богом. Но пришел Бог, когда слезы, разочарование, кажется, вот по-человечески по уже ничего невозможно сделать. Но Христос говорит, Марфа, если будешь веровать, твоя вера перейдет в другой уровень. Она уже будет не от слышания, а ты увидишь славу Божью. И мы идем этими же путями, за тем же Богом, другого нет, слава Ему. И вот тут есть такой человек, подобный нам, или он тоже шел, тоже шел, что-то встречал, за что-то переживал и дошел. Я бы хотел, пока есть время, хоть кратко как-то посмотреть на некоторые ступени, пороги, за которые надо будет заступить, переступить и победить. Нам свойственно людям избежать проблем. Хочется где-то увернуться, отклониться. Но надо помнить, что побеждающий, не убегающий, побеждающий наследует все. Избежать можно поражения, бедствий можно избежать. Но пути истинной жизни, если ты избежишь, не дай Бог. Мы сегодня говорим о Иисусе Христе, который через церковь на небесах. А Павел говорит, посмотрите, кто вы, кого Бог призвал. И вот эти проповедуют на небесах, а что там херувимы, серафимы, что делают? И вот Бог взял ничего не чтобы возвеличить и провознести имя свое. Вот оно уже погибшее было, конченое, никому не нужно. А Бог говорит, а я их проведу в славу, и они будут наследием моим, и я им доверю вселенную. И нам нужно дойти, и победить. У меня есть с кем сражаться, вот этот вот. Моя храмина – самый лютый враг в моей жизни. Но ну, вот есть люди, которые оставили для нас путевые знаки. Я прочитаю выборочно с 19 главы 3 царств с 1 стиха. «И пересказал Ахав Езавели все, что сделал Илия, и то, что он убил всех пророков мечом». И читаю дальше. «И встал он, поел и напился, и подкрепившись той пищей, шел сорок дней и сорок ночей до горы Божией Харива. И вошел он там в пещеру, и ночевал в ней. И вот было к нему слово Господне. И сказал ему Господь, что ты здесь, Илья? И он говорит, я возревновал, потому что отступил от тебя Сыны Израиля оставили завет Твой, разрушили Твои жертвенники, пророков Твоих убили мечом. Остался я один, но и моей души ищут, чтобы отнять ее. Мы знаем, братья и сестры, что из невидимого происходит видимое. Там Бог открывает. Нас Бог учит истинному положению вещей что имя существительное происходит из невидимого. Вначале было слово, и чтобы слово стало плотью, есть имя одно, которое ⁇ Иисус Христос ⁇ вот в нем слово стало видимым, осязаемым и материальным. Бог есть дух. Поэтому если есть вещи, которые мы видим, все права защищены, автор их Христос, все из него ими к Нему. И когда мы послушны Богу, Послушный Богу. Тогда все содействует ко благу. Если мы пытаемся туда что-то свое внедрить, вот доказать все-таки по-нашему лучше, это все равно, что в мироварник набросать мертвых мух. Ничего не получится, Бог это не примет. Бог примет только то, что из Него им и к Нему. Потому что там совершенно продумано, все взвешено, все спланировано. Там планировал разум, который не исследим. Нам осталось только ничего не добавить, ничего не отнять. Но это не просто получается, особенно в последнее время, когда все знают, как лучше и как правильней. А мне надо знать, как у Бога. И вот Бог оставил таких людей, которые стали по жизни путевые знаки, которые показывают, где главная дорога. Если даже мне придется попасть в огненную печь, там будет знак стоять путевой. Сидрах, Месах, и направление главной дороги. Это дети были из царского рода. Это не простые. Это не грузчики, не, не сантехники, не электрики родились в стране. Это наследники царского рода, это управители страной. И учитывая, что они богобоязненные. а вы знаете, когда на, на царский, на божий народ приходили войны. И когда Даниил молился и исповедовался, то он там говорил, за что это мы все страдаем отступили, согрешили, ты послал меч. Потому что если будем слушаться, будем кушать благо земли, мир и безопасность, и Бог даст мир со всех сторон. Значит, не слушались. Опять туда, в мироварник мертвой мухи, и опять получается меч, кричат. И я так думаю, читаю, вот это да, у них же ж родственники, наверное, были не бедные. Сколько бы они заплатили, чтобы книги Даниила не было на страницах Священного Писания. Это бед, не бедные родственники могли на Навуходоносор дать дары, чтобы он миновал ихнюю страну. Мои дети идут в плен. И так понимаю, что эти дети немножко иначе относились к Богу, чем их родственники. Они даже в плену договорились служить Богу. И на поле Деира они договорились служить Богу. И от печи не отступили. И Бог пришел к ним. Их бросили связанными. Кто их развязал? Бог, которому они служили. Там, где невозможно человеком. Есть такие пута, есть такие кандалы, которые возле печи, в плену, они не развязываются. Они развязываются только там, внутри. Там, где в семь раз жарче растопили. Чтобы наша вера была сегодня, мы и про нее услышали. Чище этого золота, которое семь раз чистится в этом огне. Без этой веры Богу угодить невозможно. Они прошли, там стоят путевые знаки. Есть путевой знак под именем Даниил в львином рву. Михаил, хочешь пройти, ты перед Богом должен быть чист и перед царем. Не делай преступления. Кесарю кесарева отдай, а Богу Божье. Тогда пасть львам закроют. И ты выйдешь. И вот Илья что-то делает. Делает. Интересная ситуация. Причем здесь Езавель. Там царем есть Ахав. Это гарант законности, это гарант власти в стране и наблюдатель, чтобы оно все исполнялось. Тебя звали, накормил. Ахав, тебя звали. Ты царь. Тебя выбирали, тебя помазывали. Причем здесь Язовель? Значит, кто-то в тени царя находится в тайном, невидимом аспекте. Тоже кто-то понял, что есть невидимое. Видимый хай себя царюет. Пусть себе пишет. Я возьму его документы, возьму его печать, и начну законы писать. И Изавеле не надо всех пророков убивать. Она убила, убила только тех, кто за ее стол не сел. Те, которые питались с ее стола, ей, они очень нужны. Идите в народ, говорите племенам и языкам. Только с моего стола питайтесь. Но один из пророков решил, я лучше от ворона буду брать, но со стола Изавели я не возьму. Ворон это нечистая птица. Залетит, сбросит с клюва. Подниму, съем, осветиться Словом Божьим и молитвой. Я лучше до вдовы пойду в Сарепту Сидонскую. На тот грань жизни и смерти последнее забрать. А помилует Бог, то не иссякнет ни в катке, ни в кувшине. Но я не возьму со стола и И потом на кормиле происходят события, которым видит, который, который видит Ахав, как падает огонь с неба и поглощает жертву, воду, камни братья и сестры, камни. А чтобы камни поглотить, надо температура огня больше трех тысяч градусов. И почему этот огонь Илью не сжег? Помните, кто будет ходить среди огня, кого не печет? Кто руки удерживал там, уста, сердце хранил. Там огонь, если забрал, забрал все. И это видели. И тут ревность берет Илью. Возревновал. Ах, Илья, раз ты вычислил мои намерения тайные, завтра с тобой будет то же самое. Или это увидел. Получится у нее этот заговор. Уходит Илья. Но возле Илии есть люди, а любовь не ищет своего пользы другого, отводит отрока, сам уходит под можжевеловый куст и просит о смерти. Это пути пророков, это пути помазанников Божьих, это пути тех, которые идут в небо, где обитает правда. Они четко знали и понимали, что эта земля не есть место покоя. Этот мир лежит во зле. И если ты решился делать добро, не унывай. Особенно в последнее время. Злые будут преуспевать. Идут цари такие на царство, что сегодня честные, искренние, верные, святые, они где-то не востребованы. Востребованы вот такие, которые имеют вид благочестия. Они всегда были в почете. которые выдадут за божью милость, что их мечами не зарубали. А в тайных куларах, они за столом Изавели, черпают глубины, дочерпаются. Не только Илия, лопата его в руке его, еще Иисус пересмотрит гумно свое, перед тем, как собирать пшеницу в житницу. Потому что последняя жатва будет... Не для того будут собирать пшеницу, чтобы высеять зерно на следующий срок. А последний урожай будет собираться в жизнь вечную. Поэтому закрома будут очень чистыми. И мы к этому должны быть готовы на всякое время и ожидать его воспасения. Нам на место встречи надо выйти раньше и дождаться. Но так как Илья имеет дело с Богом, который сказал «я есть путь», то Бог прекрасно понимает, что как бы ты Илья не повернул свою, свои пути дороги на земле, в тупик ты со мной никогда не зайдешь. Под этот можжевеловый куст, Бог знает, Илия дальше не сдвинется. Его глаза что-то увидели. Увидев это, или увидел, как вот эти вот... Структуры, как вот эти вот невидимые сети, как вот эти капканы, так расстеляется, куда я в какую сторону не посмотрю, везде кругом заминированы растяжки сети, уловить душу мою, я один, а них все. Это целая держава, это целая система со спецслужбами, с царями, с правителями, с инструкторами. Они настолько все кругом контролируют, мне никуда не идти. Этот можжевелый путь куст, это последняя моя инстанция. Лег там или и говорит, все, Боже, забери душу мою. Я пересмотрел всех своих родственников. Я не лучше своих отцов. Мне вперед некуда больше. Но есть одна дорога, которая никогда не будет заминирована. Это путь на гору Божию, на Харил, это туда, где к Богу. Это вернейший путь, там даже неопытный пойдет и не заблудится. Поэтому, когда говорит Господь, придите ко мне все труждающиеся и обремененные, там не будет растяжек, там не будет сетей, там мир, праведность и радость. И тот, кто хочет по этому на этом пути идти, там даже Бог, стопы святых своих направляет на этот путь. Слава Ему! Мне родители тоже кое-что направили в жизни своей и в моей тоже. Но никто из них не преклонился к моим ногам и не повернул меня от зла, от беззакония, от греха. Наоборот. Когда я покаялся и обратился к Богу, отец сказал брату старшему, Он с ума сошел. Аппарат самогонный выкинул, телевизор не смотрит. Богу молится. Когда убивать хотел, люди от меня, бандиты на другую сторону дороги переступали. Нормальный был. А когда покаялся и все это выкинул, и руки поднял без стволов и ножей, без кастетов, ненормальный стал, сумасшедший. Но есть одна дорога. Илия, ешь и пей. И я знаю, на этой дороге тебе нужно дать, чем зарядиться. Потому что без этого пропитания, без этой заправки 40 дней и ночей к горе Божьему, Божьему Хариву тебе не дойти. Братья и сестры, мы сегодня что-то с вами здесь получили. И вы слышали, что мы получили. Чем мы заправились сегодня? Чтобы дальше продолжать путь к горе Божьей Хариву. Кто-то стал перед глазами, что-то увидел, планы Иизавели увидел, что она себя намыслила. Но есть Бог. И в этот момент надо верить, братья и сестры, что Он устрояет нам верный путь. Ты не зря сюда пришел, Илья. Это не случайный можжевеловый куст. И та Изавель не случайна. И все не случайно в твоей жизни. Я просчитал все прежде сотворения мира. Ты идешь сейчас по тому пути, по которому тебе должно идти. И лично сам Бог научает тебя полезному. Как вы думаете, получится у него или нет? Я уверен, что да и аминь. У него камни живые. Он Царствует и над мертвыми, у него нет мертвых. Там в жертвенник подняли, без головы. Разговаривают у нашего Бога. Да коли владыка, святой истины, не мстишь, живущим на земле закровно, разговаривают. Бог сказал: я живу и вы будете жить. Есть у тебя голова, нет, руки, ноги. Ты у Бога живой, во веки веков, слава нашему Богу. Оторвут у перстного, у небесного все будет целое. Там все будет отлично, важно дойти. И Илья встал и пошел. Ревность. Любит Бога. Он запустяк готов на крайность. Ревность снедает меня. Ревность. Я готов, я не могу с этим мириться. И шел Илья 40 дней и ночей. К горе Божией Хариву. Понимаете, цель? И думаю, Илия, а почему ты не поднялся на вершину, а в пещеру? Бог всегда на высоты сходил. Моисею было сказано, взойди на гору. Иисус поднимался на горы. Бог сходил на горы. Или, ты что в пещеру? Ты же до Бога идешь. Братья и сестры, это в глаза Изавели можно посмотреть, в глаза Ахаву, в глаза Аваловых, Дубравных. Но порою пройдя вот эти вот пути, когда Отвора напитаешься, когда не принес вдове и сироте, а говоришь, сделай мне небольшой опреснок, Так бы, может вы завтра умерли, если бы съели. А так, но вдруг Господь говорит, раз вы переступили за пределы, где ум без плода, там есть мир Божий, который превыше ума. Если вы смогли довериться и не посчитаться собою до смерти, в этих кувшинах и в этих катках не истощается никогда. Там течет в жизнь вечную, там вовек. Кто не брал этот кусок, кто, кто не прислушивался, что Господь сказал, и не приходил к этому харафу, а он пересох. В этот момент обрушивается на тебя вся тьма под небес. Где ж твой Бог? Кому ты дави? Да ты в заблуждении. Да ты... Там есть одно счастливое место, когда это слышишь. Можжевеловый куст, и, Боже, забери меня отсюда. Не надо мне ничего. Я не лучше. Мой состав – персть. Мне обидно, когда меня унижают. Мне больно, когда меня бьют. Мне есть хочется, так и всем смертным. Я через несколько часов хочу напиться воды. А шов того ворона в голове, где его носит? Кто его знает? Илия. Терпение должно произвести совершенное де... действие. Ты должен не доверяться видимому, а в невидимом быть твердым. Я имею для тебя планы, Илия, и они не человеческие. Намерение моего блага, они а на зло, чтобы дать тебе будущность и надежду, Илия. Потерпи, смирись. Возьми, поешь этой лепешки, выпей этой воды – и у тебя есть дорога 40 дней и ночей, 40 суток. Я чуть-чуть когда-то прикинул, так, по самым малым километрам, сколько это? Я слышал, что люди идут по 7 километров в час. Ну, думаю, может дорога была плохая, по 5, потом сказал по 3. 3 на 24, 72, 72 на 42, 880. Или с Киева ушел в северный Казахстан. Город Курган есть такой. За Уралом, за Челябинском. Поговорил с Богом. Ну, пусть полчаса. И назад. Той же дорогою. Да еще и через пустыню. Я знаю, что он придет на гору. Пойду в пещеру. И Бог приходит в пещеру. После Изавели, после можвелого куста. Бог знает, в какой ты пещере Давид. Бог знает, дети слезы в какой пещере льются. Бог знает, почему у тебя кругом богатство, золото, серебро. Все у тебя, а ты в Доме Божьем ищешь. Лица Божьего где вида величия, где немного из нас знатных. Бог знает, почему среди роскоши у тебя сердце там, в этой пещере ноет, повеи святым духом. Не надо мне ни роскошь, ни мебель, ни квартиры, ни дома, ничего мне не надо. Ни на марки, ни евроремонты. Духом святым повей ты. Мне надо хоть одно слово от престола благодати. «Илья, что ты здесь?» А я не могу подняться больше на перевал. Изавель перед глазами стоит. Я дрогнул, я испугался, мне стыдно. Какой я муж Божий? У меня сомнений полно, двоящихся мыслей. Я хочу шкуру свою спасти. «Илья, выйди с пещеры и поднимись на гору, Илья» наполни рог твой елеем. Не переживай за Саула, он свое сделал. Ты пророк мой, а не раб Саула. Ты не гражданин Израиля. Ты помазанник небесный. Наполни рог твой елеем, исполни елеем радости. Самуил, и не печалься, что я его отверг. Или что ты здесь? Я на горе, Илья, ты дошел уже. Выйди с этой пещеры и поднимись на гору, Илья. У меня к тебе есть планы ты царя над Сирией поставишь, ты поставишь царя над Иудеей, ты помажешь пророка вместо себя. У меня есть планы к тебе, Илья. Это все воспитательные процессы, чтобы ты не думал о себе более, чтобы ты на века последователям моим сказал, что ты человек такой же, как и вы, братья и сестры. У него так же болело, как и у нас, но с ним был Бог. Только не сядь за стол с Изавелью, не сядь в колесницу Ахава, Лучше припаяшись и бежи к Израилю эти 200 километров, но не садись с ним. Лучше под можжевеловый куст, к той лепешке и воде, но с неба. Лучше от Бога, через ворона, чтобы потом колесница Израиля и конница его забрала твой, тебя в небеса. Нам надо дойти, братья и сестры, и предложений будет немало по дороге, но с нами есть Тот, Который есть свет». И нет в нем никакой тьмы. И наши пути озарены и днем, и ночью. Слава нашему Богу! Я недавно был в одной стране, там масса туристов ходит. И каждая группа со своим флажком идет. И за этим флажком все... Они проплатили туры. Их там возят по Израилю. Там. И можно по нациям посмотреть, кто за кем ходит. Я так думаю, слушай, это же из невидимого происходит видимое. Откуда они все это взяли? От нас, братья и сестры. Мы тоже ходим, но не под флажком. Мы ходим под знаменем. И знамя – это любовь. И нас тоже ведет. Но нас ведет не пророк. С нами больше пророка. И мы должны все разные дойти до единства веры, до мужа совершенного – в меру полного возраста Христова. Вот это вот одно едино. Сам Иисус и молился за то, чтобы мы были едино. Как Он с Отцом, так мы с Иисусом. Да будем едино. И в результате мы должны выйти от Езавели, от Можевелого куста, с пещеры на вершину горы. Прекрасные, как ферца, и грозны, как полки со знаменами. И знамя над нами. Любовь. Все у вас добудет с любовью. Без любви, друзья, нет никакой пользы. И горы переставляй, и душу в жертву. Тело на жертвенник, на все сожжение. Любовь поможет нам все преодолеть. Любовь сегодня может все, как и всегда. И все поступки Божьи, все поступки Божьи. Они основывались на любви. И Неневия спаслась, и мы спаслись, потому что Бог так возлюбил мир, что отдал Сына Своего. Сын так возлюбил, что отдал самого себя за нас. Дух так возлюбил нас любовью Духа, что Иисус вознесся, а Он остался с нами вовек. Мы идем, друзья, и разные встречаем. И порой уже доходишь до Него, вот уже, и подножия горы. И он дверь открыл, а силы нет войти. Он знает, где мы. Он нас вечную любовью полюбил, и потому простер свое благоволение. И Бог зашел в пещеру. Илья, выходим на гору. Вместе выходим, Илья. Я тебе еще покажу твои планы и поставленную для тебя задачу. Можжевеловый куст и тупики – которые ты думал в твоей жизни сегодня, непроходимая, это ступени Марфа, чтобы ты веровала и увидела славу Господню. У них получилось не потому, что они были способны, а потому, что Бог был с ними. Бог не в обстоятельствах, братья и сестры, хорошие обстоятельства, Бог рядом, благословляют плохие обстоятельства, не нравится мне, Бог меня кинул и оставил. Недавно Бог сказал, в уши мои. Я не в обстоятельствах. Я с тобою. И чем страшнее обстоятельства, тем я ближе. Илья, выйди на вершину горы. Пусть ему будет слава во веки. Аминь.